Всем привет! С вами библиотека номер 142 и наш проект «Экологика». А это значит, настало время для увлекательных, познавательных и экологически чистых опытов. Сегодня мы с вами поговорим о ветроэнергетике или энергии ветра. Ветер у нас является альтернативным источником энергии. Он, скажем так, возобновляем. Существует ветер у нас, а ветер – это движение воздуха. Существует он у нас, пока существует солнце. И ветер у нас, ветроэнергетика, абсолютно безопасна для природы и человека. Вообще энергию ветра стали использовать еще в глубокой древности. Давайте подумаем, какие механизмы, приводящиеся в движение энергии ветра, вы знаете. Ну, наверное, самое первое, что приходит на ум, это мельница. Лопасти крутятся у нас, да, из-за движения ветра и приводят в действие жернова, которые размалывают, собственно говоря, зерно и тем самым помогают сэкономить силы многих людей, работников. Еще до нашей эры была изобретена ветряная мельница в Месопотамии, а в Китае, в древнем Китае, энергию ветра использовали для откачки воды с рисовых полей. Вообще энергия ветра, к сожалению, долгое время не развивалась. То есть не исследовалась и не было каких-то таких вот современных, как мы сейчас их знаем, установок. Все изменилось в 20 веке. Стали устанавливаться ветряные турбины. Это такие устройства, которые преобразовывают энергию ветра в электрический ток. И вот уже в наше время такая страна есть Дания. В этой стране целых 42% от общего энергобаланса составляет именно ветроэнергетика. Сегодня я вам хотела бы рассказать принцип работы ветряных мельниц и ветряных турбин. А поможет мне в этом вот такая вот книга под названием «Секреты простых механизмов». Итак, ветряная мельница. Ветер изменяет как свое направление, так и скорость. В большинстве конструкций ветряных мельниц паруса на крыльях устроены так, что они всегда повернуты против ветра, чтобы совладать с меняющейся скоростью ветра. Площадь крыльев должна меняться. Это можно осуществить двумя способами: крыло с кливером или пружинное крыло. Давайте посмотрим, как выглядит у нас мельница, вот из чего она состоит. И давайте посмотрим, что же предлагают, да, инженерные разработки. Предлагали. Итак, крыло с кливером состоит из ряда деревянных дощечек, наподобие жалюзи, заменивших матерчатые паруса в конце XVIII века. Дощечки поворачиваются с помощью пружины, открывая жалюзи при порывах ветра, и приоткрывают их, когда ветер стихает. Так обеспечивается постоянная сила ветра, действующая на крыло. А это у нас уже пружинное крыло. В странах Средиземноморья от Португалии до Турции и по сей день повсеместно можно увидеть ветряные мельницы с парусами, кливерами. Это простое треугольное полотнище, как парус на корабле. В зависимости от скорости ветра мельник просто сворачивает или разворачивает кливер. А вот и ветряная турбина. Это уже современное устройство. Смотрите, из чего она состоит, из каких механизмов. Итак, ветряная турбина – это современный аналог ветряных мельниц. Вместо жернова приводит в действие генератор. Чтобы получить от ветра как можно больше энергии, лопасти ротора делают огромными, до 100 метров в диаметре. Датчики скорости и силы ветра позволяют компьютеру ветрогенератора управлять движением ротора и получать максимум мощности при любых погодных условиях. Выработка электроэнергии наиболее эффективна при высоких скоростях. Шестерни используются для того, чтобы увеличить скорость вращения приводного вала генератора. Каковы же возможности энергии ветра? Ну, например, крупные ветряные станции могут обеспечивать электричеством целые города. Ну, а сейчас настало время экспериментов. Все вы знаете, что ветер
приводил в движение корабли, когда раздувал паруса. И сегодня мы с вами смастерим кораблик и приведем его в действие движением воздуха. Только вот этот воздух, этот ветер мы создадим сами. Ну, давайте попробуем сначала сделать кораблик. Я думаю, вы знаете уже этот кораблик, эту технологию, но повторим еще раз. Для начала согнем лист пополам, вот так вот. Будем делать кораблик оригами. Естественно, хорошо проглаживаем все наши соединения. Далее мы складываем лист опять пополам, но не сильно, просто намечаем, где у нас середина нашего листочка. Потому что далее мы вот таким вот треугольничком будем загибать края. У нас должен получиться один вот такой вот треугольничек и второй. С двух сторон одинаково, ровно загибаем листочек. Далее мы, скажем так, подворачиваем вот эти вот края наверх. То есть, когда мы с двух сторон, да, мы это делаем, когда мы до конца сложим промежуточную конструкцию, у нас получится вот такая вот шляпка. В принципе, вот эту вот поделку, скажем так, можно использовать как шляпу, но нам шляпа не нужна. Нам сегодня даже слон в ударе не нужен. Поэтому дальше мы загнем вот эти вот наши такие уши, скажем так, сюда, чтобы они у нас не торчали, не выходили за пределы. Теперь мы из треугольника делаем ромб. Вот так вот складывая. У нас получился, посмотрите, ромбик. И теперь мы его вновь превращаем в треугольник. Загибаем с двух сторон. Обязательно хорошо проглаживаем, чтобы, когда мы уже развернули, все это у нас держалось. Итак, вот такой вот треугольничек. И теперь мы его аккуратненько за края, за ушки тянем. Тянем, тянем, тянем. Формируем кораблик. Вот посмотрите. И у нас получился вот такой вот замечательный кораблик. Мы можем пустить его по реке, но тогда это у нас уже будет немножко другая энергия. Энергия воды, да, у нас уже течение его понесет. А еще мы можем привести его в действие силой ветра. Давайте просто подуем, посмотрим, что получится. Кораблик у нас движется, а это значит, что наш эксперимент удался. Вы можете, когда сложите кораблик, поиграть с друзьями в игру «Чей кораблик без воды приплывет быстрее силой ветра». Ну, а на сегодня все. Я надеюсь, что наш эксперимент вам понравился. Благодарю за внимание и до новых встреч!